I w nas jest, że, wybaczcie, bo dotkczą tak, Змусили почекати ірина Коз... козрєва, журналіст інтернет, газети східний варіант з Луганську. Правильно правильно справа в тому, що ваше прізвище з прізвище нашої нашого Є. редактора? Тому для мене так чому я сміюсь. Перше питання до вас: скажіть, будь ласка, ви приїхали тільки з Луганську? Так, так розумію, ви можете загалом писати ситуацію? Останні тиждень залишився до виборів? Яка які настрої? Як люди збираються голосувати? Які будуть взагалі прогнози? Я в Завале боюсь, боюсь, что... Вам простишь российскую? Может быть, я конесправлю, если... Давайте по-русски, чтобы слышали наши ваши... Хорошо, хорошо. Выборы в Луганской области на самом деле сейчас находятся под вопросом, потому что правоохранительные структуры не могут организовать полноценную безопасность для избирательных участков, для членов избирательных участков. И у нас каждый день, вот за прошедшую неделю до этого, каждый день совершенно совершаются набеги боевиков на заседания избирательных комиссий, захватываются помещения, изымаются списки избирателей, очень сильно запугиваются и как сами члены избирательных комиссий, так и их семьи. То есть им конкретно угрожают, и милиция, она фиксирует эти все случаи, но на самом деле оказать какого-то оказать сопротивление она вот то ли не может, то ли нет каких-то распоряжений. И поэтому э, выборы, э, естественно, не должны быть. Естественно, если выборы будут сорваны в Луганской области или в Донецкой области, это э, мы опять получим тот же самый вариант: Донбасс не слышат, как обычно, выбрали своего президента. И продолжаем э, то, то же самое, но выборы, если будут проходить, то будут очень напряженно. У нас всего несколько городов, в которых э, они находятся на севере области, где под а не, где помещения избирательных комиссий находятся под э, контролем как силовиков, так и армии украинской. Все остальные в... это вы говорите про город или про всю область. Я говорю про область. То есть в области всего несколько участков, которые охраняют, да. а, а все остальное под чем контролем? А все остальное вот либо у них помещения у избирательных комиссий находятся в одном помещении с сепаратистами, либо это какие-то там, ну, грубо говоря, дворцы культуры, в которые также могут беспрепятственно приехать люди. А с, войск, с автоматами. А Войск там нет. Войска есть в области, но немного и каких-то активных действий они не принимают. Угу. Если вот рассуждать про эти выборы, есть хоть какое-то понимание, вот окей, если не Порошенко, кто лидер в области, вот кто сейчас на кого ориентируются люди? Смотря какие люди. Mm -hmm. Если наши пророссийские товарищи, то они, конечно, бы голосовали за Царева, если бы он э, шел на выборы. Но поскольку Царев уже себя возомнил президентом Юго-Востока, то, соответственно, mm -hmm. они как бы добились того, что, того, чего они хотели. По поводу Добкина. С, Добкину, mm -hmm. с Добкиным очень такая интересная ситуация. Я, я понимаю, что Добкин – это один э, из э, тех людей, которые, возможно, выйдут во второй тур – и я не знаю, как будут за него голосовать на Луганщине. Я думаю, что будет либо подключен, ну, как обычно, административ, административный а ресурс, кем подключен? Все равно влияние таких людей, как Ефремов, Галенко, это председатель областного совета, но остается, остается влияние депутатов от коммунистической партии, как в областном, так и в городском совете. Я думаю, что если они захотят, они подтянут этих людей и они будут голосовать за Добкина. Но дело в том, что вспоминая о том, как Добкин приезжал к нам на СБУ, как его закидывали контрацептивами, бычками, били и так далее, и кричали, что он предатель, я не знаю, как эти люди, то есть фактически фактически ну, обманывая себя, пойдут за него голосовать. То есть я сейчас вижу, что есть, наверняка, определенный процент людей на Востоке, которому близка позиция Тегибка, потому что он не настолько не настолько националисты-бандеры mm -hmm. и, и ведет такую более нейтральную, скажем так, занимает позицию и скорее всего, что за него ну, будут голосовать те же шахтеры, например, которые не поддерживают движение mm -hmm. сепаратистов, при этом они не хотят оказаться, в, ну, скажем так, на на обочине всего этого. И по поводу наших украинских патриотов у нас очень много людей собирается голосовать за Яроша. И да, вот, и я думаю, что какой-то процент будет за Порошенко, но небольшой, потому что Порошенко у нас очень слабо как-то и пиарится, и один раз он приезжал, пообщался со студентами в педуниверситете, там mm -hmm. выключали свет, он обиделся. То есть Порошенко, вот какой-то активной его позиции не видно на Луганщине. Если Ярош со своей фишкой, с визиткой, у каждого из нас есть визитка Яроша там и так далее, то... Порошенко ну вообще никак не Вы можете объяснить другую историю Хорошо вот что с официальным власти этому? вот те кого мы называем сепаратисты Кого не считают своим лидером? Ну, лидер у них есть народный губернатор, самопровозглашенный Валерий Болотов А вот Болотов и Царев в каких отношениях состоят? я так думаю в хороших, потому что Но если тот президент, то этот кто? Народный губернатор. Луганская а как Народная президент? Республика. Если есть президент да, да, Президент Востока, да. Это Царев. А это его ставленник. Ну так получается, да, ну, подчиненный. Да, ему. да, И Болотов признает да. Царева. Ну да, да. Как своего президента. Да. Uh -huh. uh, ситуация, в которой вот сейчас вы знаете, что Болотова задержали, потом отпустили. Сейчас mm -hmm. уже заявила uh, милиция о том, что это случилось в связи с тем, что uh, было предательство в рядах милиции, я так понимаю. Что вообще произошло? Вам известно хотя бы? Uh, там uh, ситуация очень интересная, потому что я уже знаю три версии всего этого. Uh, значит, утром ехал Болотов с тремя людьми со своими, возвращался из России в Луганск. Он его там остановили на пункте пропуска, потому что наконец-то пограничникам поступила информация о том, что этот человек должен быть задержан. Его же в прошлый раз выпустили спокойно, потому что он не проходил ни по каким спискам черным, mm -hmm. скажем так. Вот. Его остановили, увели в отдельную комнату до... и вызвали милицию, понимая, что сейчас приедут люди, которые будут его освобождать. Но, как объясняют пограничники, они ждали два часа все эти силовые структуры, которые их должны были защищать. За это время появились боевики. По разным данным там называются от 150 до 200 людей с автоматами и с гранатами. Они заняли боевые позиции, начались непродолжительные переговоры и начался обстрел со стороны вот боевиков. Они начали забрасывать гранатами, и в итоге неизвестным образом они освободили Болотова и уехали. Как объясняет... Это одна версия. Это одна да. версия да. Как объясняет Болотов, он ехал точно так же в машине со своими тремя, я не знаю, Это тем, уже завтра, версия Болотова. Болотова, сейчас. да. Он попытался проехать погранпункт, его начали задерживать, его начали обстреливать, однако машина разогналась у них до 160 км в час, и им удалось прорваться таким образом версия я смотрела Аваков говорил о том что вроде бы как в рядах милиции предатели не не приехали там вовремя и так далее очень сложно сказать вот правда где-то посередине потому что сейчас мы видим что областная милиция в принципе она на стороне народа не на стороне сепаратистов и не на стороне боевиков но когда случаются такие моменты мы мы не понимаем сейчас на кому верить потому что это единственный ну там не единственный да, официальный источник, и они должны рассуждать непредвзято. После этого тот же Тымчук пишет о том, что были на месте следственная группа, они нашли ни гильз, никаких ни последствий взрывов, гранат и так далее. То есть мы понимаем, что ничего этого не было фактически. И вот задерживался ли реально Болотов, тоже вопрос. То есть, mm -hmm. возможно, он просто как-то весело проехал и все, очень быстро. Mm -hmm. а, как работает там журналистом? Вы сейчас там нормально работаете? Нет. А, журналистам я могу сказать, что половина уже выехала из Луганска, потому что mm -hmm. угрожают постоянно убийствами, расправами и так далее. Плюс ко всему, несколько дней тому назад у нас пропал один наш коллега. Слава Богу, мы его с очень большим трудом нашли и вызвали. Но опять-таки, заявление изначально, как нам объясняли его родственники, не принимали о его исчезновении. И поскольку он проживает рядом с зданием СБУ, которое захвачено, в котором разбит палаточный городок наших пророссийских граждан, вот, мы все поняли, что его захватили. В итоге его вот сегодня отпустили, но никаких подробностей всего этого не сообщается, он жив. Ну и не более того. А по поводу украинских журналистов, ну, естественно, для э, Луганской Народной Республики украинских журналистов не существует, есть только российские, которые в фаворе, для которых проводятся пресс-конференции. А можно вот вопрос, очень такой простой. Первый, вот я, что меня настораживает. Вы заявили о том, что Болотов въехал в контрольно пропускной пункт спокойно, со стороны России. Сейчас мы узнаем про журналистов, России, которые там работают. Как они попадают туда? Через границу? Ну... То есть как попадают российские журналисты в Луганскую область? Я так понимаю, да, через границу, но на самом деле их очень много в Луганске уже сконцентрировано, вообще очень много. И я так понимаю, что они вообще беспрепятственно двигаются, и их, скорее всего, никто не, там не задерживает, не опрашивает. Я думаю, что у них вполне свободный доступ. Плюс ко всему, у нас временно останов, приостановлена работа пункта Изварина, потому что он... Его сожгли, собственно говоря, боевики. Кого сожгли? Пункт пропуска из Варина. Пункт ага. пропуска на... И там, то есть там вообще ничего нет? Я так подозреваю, там есть какой-то слабенький контроль, но в принципе граница прозрачная. То есть можно переходить свободно. Слушайте, а это было всегда так в Луганской области? То есть вот граница с Российской Федерацией всегда была настолько прозрачная? Это ли это, Или это сейчас нам-то везло? Ну, вообще могу сказать, что скорее всего да, потому что всегда есть пути. Во-первых, с российской стороны всегда есть какие-то пути отхода, там лесные дороги, по которым можно проехать, и никто тебя не заметит. А с украинской стороны то, что касается там Краснодона там, и так далее, там спокойно люди ходят, потому что половины огорода, извините, <с <с на границе находятся, то есть ты переходишь, заходишь в свой огород и ты уже в России, выходишь с огорода, а ты вроде как в Украине. Угу. Поэтому по поводу демаркации границ можно говорить бесконечно, на самом деле там везде прозрачные границы. Угу. И э, я знаю, что у вас были какие-то по отношению к вам какие-то угрозы. Ну да, были, но как бы освещать я это не хочу, потому что они могут продолжаться. Они, они, они есть, мне пришлось удалить свой аккаунт в Фейсбуке. Вот. Почему? Ну, потому что очень, на прошлой неделе очень сильно активизировались наши пророссийские друзья, начали заваливать угрозами, угрозами расправы. И, ну, собственно говоря, я не хочу это читать, просто не хочу это видеть. Вот. И мне достаточно того, что я хожу каждый день в центре города, в котором стреляют mm -hmm. каждый день. Поэтому ну так. Если говорить про дальнейшее, вот был э, круглый стол национального взаимопонимания. Да, вот так, Национальное помню, единство, да. или единство. Ну что-то mm. вот в этом роде. Это как-то получило отклик там в, в Луганске? Или Если это где-то очень далеко в центре? Абсолютно вообще никак. И плюс ко всему, я так понимаю, что представители Луганской области там широко представлены не были. И поэтому он вообще для нас как и не было на самом деле. Это пообщались в центре и все. А вообще вот, государственность как таковая да, вот, в Луганске, как воспринимает Киев? Киева вообще не существует? Я говорю для тех людей, которые не поддерживают сепаратистов, mm -hmm. как, там, против сепаратистов. Эти люди поддерживают Киев или они как бы своим особнячком? Я думаю, что и особнячком в том числе. Но все, все опять-таки, ждут выборов, ждут, хотят выбрать своего какого-то кандидата. Я думаю, Киев как воспринимался ранее, так он и воспринимается. Может быть, там появились больше персон, которые там не, не особо приятны жителям Востока, там та же Тимошенко, тот же Порошенко, но... я думаю, ни, ничего не изменилось по отношению Киева именно у людей, которые не поддерживают вот, вот эти пророссийские движения. Для пророссийского движения, естественно, это Хунта, которая захватила власть вооруженным путем, пришли незаконно, угу. и Донбасс не слышат и так далее. Если говорить про выборы и про то, что будет происходить в дальнейшем, я имею в виду уже 23 25 какова позиция Ахметова? Ну, то есть вообще в регионе его позиция хоть как-то освещается или нет? Очень слабо освещается, насколько я знаю, что с ним пытаются, ему пишут письма люди из пророссийского лагеря, mm -hmm. и Ахметов ответил им о том, что все это хорошо, все прекрасно, я готов вас слушать, слышать, но единство Украины неоспоримая такая материя, скажем так. Вот. Но до, я на самом деле не вижу вообще какой-либо позиции со стороны Рената Леонидовича по отношению к Востоку вот уже давно. Он как-то не, только вот последние дни, да, появились эти все заявления. от него до этого он вообще, по-моему, молчал. Ну вот, из, вот у нас так такое сложилось мнение. То есть я не знаю, на, на какие какое влияние имеет ли он на то, что происходит сейчас. Возможно, там он как-то поддерживает какие-то движения, не поддерживает. Этого всего не видно. Но вот было заявление о том, что э, что нужно. Э, что это не нужно, что Ахметов договорился с ними, заключил какое-то соглашение о перемирии или о чем-то Мариуполе, как если меня не изменяет память. Это что? Я думаю, что Ахметов, наверное, понимает, что скоро эти пророссийские друзья придут на те же шахты, как уже, собственно, говорила, с Детековской шахты, по-моему. По-моему, с Детековской забрали полторы тонны взрывчатки наши ребята, скажем так. Вот, я думаю, что он понимает, какую угрозу могут нести все эти настроения и полторы тысячи автоматов, а то и больше на руках э, у разных людей. Если армия Юго-Востока имеет определенных там командиров, оп определенную структуру руководящую, то mm -hmm. все остальные, кому выдавали оружие на СБУ, добровольцы, скажем так, э, эти добровольцы могут делать все, что угодно. Вот ювелирка стоит, там еще какой-то магазин, например. Да? Мародерство почему, происходит почему или нет? нет? Бесконечно, на самом деле. Мы уже, мы сначала мы были шокированы, потом уже как-то привыкли, потому что у нас там за пять дней угнали где-то около 120 автомобилей, причем это автомобили не одной какой-то конкретной марки, там какого-то вида. Это <связывая> автомобили, начиная от ВАЗов и лексусов и заканчивая Камазами э, и Уралами <связывая> и это и Газели. <связывая> <связывая> а зачем Камазы и Уралы? Трудно сказать, им, наверное, виднее, что, что вывозить, что привозить. А бизнес местный продолжает работать? Бизнес, то, что касается, допустим, по центру, если идти, то свернулись все лавочки золота, то есть ювелирка постепенно уходит, потому что никого это все не устраивает. Все остальные стараются работать как-то не, не... Если, допустим, все работали до 9 вечера, грубо говоря, то сейчас работают до 6, чтобы пораньше уйти, там, по-светлому uh -huh. и так далее. Вот. Но, в принципе, если ходить вот на 9 мая, я знаю, прямо возле пилона славы, где проходил митинг, напротив стоит мебельный салон, у него была разбита витрина. При каких обстоятельствах, я не знаю, были получены эти, была разбита витрина, но я так понимаю, что вот мальчики, которые вообразили себя необходимыми этой стране, взяли палки, взяли камни и начали вот крушить все, что, все, что видят, почему бы и нет. — Грабежи по ночам происходят или в течение дня? Вообще, как население чувствует себя спокойно? Я понимаю, бизнес окей, бизнес, там, где э, это одна история, а вот сами люди как себя чувствуют? Ну, когда у нас начали грабить маршрутки, когда начали боевики останавливать маршрутки, я не знаю, к какой именно армии они относятся, к Юго-Востоку или еще к какой-то армии, но не останавливали, забирали, снимали золото, забирали деньги, забирали выручку и отпускали эти маршрутки. То же самое касается каких-то баз там, торговых, каких-то мелких магазинов. То есть периодически гости приходят, наведуются и грабят. Кроме того, у нас бесконечные Каждый, каждые сутки мы фиксируем то, что люди приходят, попадают в больницы с огнестрельными ранениями Причем они не объясняют, при каких обстоятельствах были получены эти ранения Но потом выясняется, что у кого-то пытались забрать телефон, прострелили ногу там, и так далее то есть... Огне, Огнестрельное оружие? Да Огнестрельного оружия людей много, я так понимаю? Очень много, да Откуда оно взялось? Ну, во-первых, у нас же с СБУ забрали, там две комнаты альфа было с оружием. Плюс ко всему много завезли, насколько мы понимаем, из России. Вот вопрос про русских. Да? Вы их видели, русских? видели видели несколько ну у нас у нас конечно не такая ситуация как в донецкой области если там у них много чеченцев у нас было немного чеченцев чеченцев вот, я, в виду из чеченского бо, полка боевиков именно, или именно чеченцев именно чеченцев uh -huh. а, русские были uh -huh. во время штурма военкомата были солдаты именно русские, но так, чтобы сказать, что это прям армия пришла русская, нет, они ходят все с наш, нет, наш, ну, наш, понятно, нашивками, да. с этими, с российскими, у них определенный э, говор, скажем так, и понятно, что... Это русские, но дело в том, что я не могу сказать, что вот прямо они постоянно здесь находятся. То есть я так, называю, а так... где они проживают? То есть, они выезжают за границу, то есть, через границу они, или они живут где-то? Они скорее всего гастролируют, скажем так, Донецкая область, Луганская область. А где конкретно они размещаются? это история умалчивает. Угу. Потому что славянские говорят, что они живут в домах отдыха. Вот недалеко от Славянска. у нас тоже они любят отдыхать но ну, не в домах отдыхах на базе отдыха Значит, даже любят дальше. отдыхать это они там поместились они приезжают туда это армия юго-востока едят и пьют естественно бесплатно ловят рыбу стреляются иногда. Вот. Что В стреляются? Ну, они немного выпивают, потом перестают друг друга узнавать. И там, возможно, правый сектор показался, возможно, бандеровец. И периодически э, бывают огнестрелы, иногда даже трупы. Насилие бывает? Изнасилование сейчас такие были? Изнасилование Видите, было одно, э, с, это было вечером. Но там был Ну, это я не думаю, что это связано с этой Там был просто пьяный да, мужчина. Вот. но я не знаю, там, к какому именно он относится лагерю. Просто э, проблема в том, что много приехало из области, из проблемных районов, очень бедных таких районов. Приехали люди, которые там выходили только что из Копана, которые там занимались, грубо говоря, э, сдачей своих заводов на металл. Вот они все приехали в Луганск и считают, что все, вот жизнь теперь у них здесь наладится. Плюс ко всему есть э, с, смежный такой район с Луганском, Малая Вергунка, Большая Вергунка. Там стоят, там очень много блокпостов и казаки, и просто молодые парни с автоматами. Вот они ходили одно время по домам и пытались раздавать заявления или обращения, чтобы люди эвакуировались. Uh -huh. Таким образом, ну, э, я так понимаю, что многие не подписывали это заявление, хотя им угрожали, что если вы не подпишете, вас будут ждать э, проблемы. Я так понимаю, что таким образом они пытаются освободить дом, э, ну, дома для себя, для своего проживания. Uh -huh. По поводу, вот, сейчас появилась информация о том, что некоторые шахт... не шах... шахтеры, в том числе и работники заводов и комбинатов, они сами уже против сепаратистов, потому что им мешают работать. Они это на правда? самом деле уже давно против, и они были изначально против. А кто же тогда против? эти люди? Кто эти сепаратисты? Кто объединяйтесь это не работники-шахтеры, это кто, безработные присоединились? Это, это люмпины, просто это деклассированные элементы. Это люди, скорее всего, без постоянного места работы. Mm -hmm. это, это вот разнорабочие, будем называть их так. Потому что шахтеры держатся за свои э, работы, и когда... Были, были митинги на Краснодон угле, к ним же тоже их агитировали за федерализацию, за все эти референдумы и так далее. Они объяснили, что наша, наши главные условия это зарплата и условия mm -hmm. труда. И вот нам их, нам их пообещали, нам их выполнили, все, у нас никаких вопросов к нашему директору нет. И мы остаемся работать, зачем нам идти что-то отставить, нас и так все устраивает. Поэтому. Если уже заканчивая наш разговор, вот если бы у вас была возможность там, пообщаться с Турчиновым или с Еценюковым, но не от себя как от гражданина, а от, как от области, что им надо делать? Что им делать, ну, я не знаю, наверное, меньше врать для начала. Нет, ну как это относится к проблеме в области? Мне сложно вообще сказать, что должны они делать, но первое, как мне кажется, нужно отключить у нас телеканалы Россия-24, которые вещают вместо первого национального. Потому что людям продолжают рассказывать какие-то ужасы про правый сектор, который на Луганщине, на Донеччине убивает людей, о том, как украинская армия танками давит женщины, детей прекратить, в общем, весь этот трэш, потому что чем больше будут, будут транслироваться российские телеканалы вместо украинских, этот, этих людей запуганных будет становиться процентом больше. И в конечном итоге просто это будет какая-то неуправляемая сумасшедшая масса. На самом деле, э, ну вот как я да, представляю себе, нужно вообще завести какого-то, ну скажем так, в кавычках, какого-то э, Кашпировского, да, для, специально для жителей там, Востока, который сможет э, всех излечивать информацией об Украине там, и так далее. Потому что по-другому э, это ну, именно если Россия запустила пропаганду, это зомбирование, то с украинской стороны должна быть такая же ответная какая-то реакция, угу. но российские СМИ, вещание российских СМИ должно быть полностью заблокировано, я считаю. Это, это, самое главное, как мне кажется. Я понял. И уже так, чтобы попроситься сами совсем, вы собираетесь возвращаться? В Луганск, конечно. Когда? Да вот выходные пройдут и буду возвращаться... Пошли отдохнуть? -ки. Ну, посмотреть на всех, все ли живы, потому что многие повыезжали, друзья, знакомые. И плюс ко всему мне же интересно, как у нас будут проходить выборы, пройдут ли они у нас, выживем ли мы после них или во время них, потому что сейчас ситуация такова очень сложная и развитие ее очень... Ну, такие негативные, скажем так, последствия могут быть у всего этого. И каких-то выходов, на самом деле, радужных, красочных я не вижу для Луганской области. Не знаю, как в не берусь за нее рассуждать, но... Вообще сильно отличается Луганская от Донецкой? Различ... Потому что из... из Киева кажется, ну, Луганская, Донецкая. Ну, как Нет, принимать. очень сильно различаются. Почему? Потому что в Донецке, ну, во-первых, АТО идет, которого у нас не ведется вообще. И там, ну я так понимаю, и людей больше, и пророссийски настроенных людей больше, и сепаратистов там больше, и боевиков больше. В Луганске. А у нас всего этого меньше. То есть в Донецке больше? Донецка, да. Mm -hmm. да. Вот, поэтому, как мне кажется, очень сильно отличаются. Понял. Спасибо большое. Это была Ирина Козвер, журналист интернет это схидный вариант из Луганску. Спасибо, да. что вы с нами.